Народы собрались, украинские националисты, Я говорю, вот, как вам известно, в Украине два коренных народа. Украинцы и крымские татары. Так я вам сейчас буду говорить на языке второго коренного народа. Я по крымски татарски. Так, им понравилось? Мустафа Джемилев – один из цьогорічних номинантов на Нобелевскую премию «Миру». Лидер Меджлису завжди проводил политику мирной, ненасильницкой борьбы крымско-татарского народа за свои права. Длина такого шляху неодноразовое увязание российской владою в целом, это понад 15 років. Конечно, мы знали, что когда-то этот режим рухнет, когда-то империя распадется и когда-то мы вернемся на свою родину. Но откровенно говоря, что это увидим своими глазами, что сами даже вернемся, но это мало верилось, поэтому. Просто грех говорить, что ничего не добились. Требований, желаний было больше, конечно, но реальность, в реальности мы таких больших шагов не ожидали, что так получится. У меня, например, лично была самая большая такая реальная мечта, есть, умереть на свободе. Будинок Мустафы Джемилева переполненный нагородами и подарунками. Його постать є знаковою для кримсько-татарського народу, адже саме завдяки мирній політиці Мустафи багатьом кримським татарам все ж вдалося повернутись на батьківщину. А для молодого покоління Мустафа – приклад для наслідування. Не було таких людей, як Мустафа, Наверное, мы бы еще долго оставались на том же уровне, на каком мы были. Все равно благодаря ему и таким людям мы а, большая часть народа вернулась все-таки на родину. А, делайте какие-то шаги прогрессивные. А, мы очень ценим его вклад в наше дело. У него очень большая сила воли. У него очень большая. Любовь к жизни и очень большая любовь к своему народу. И вот это все вместе дает ему возможность преодолевать все эти трудности, выживать в самых экстремальных ситуациях. Да, тебя с Сулейманом Демирелем, ну, традиционно я ему шапку подарил. Mm -hmm. колпак, да? Да, ну и там говорили о том, чтобы он участвовал в решении проблем крымских татар. А там одна газета написала, Мустафа одел на Сулеймана Демиреля и потребовал 6 миллионов долларов на до строительство жилья. Мустафа Джемілі, будучи саме відданим своєму народові, він ніколи не стояв в стороні від проблем, які стосувалися інших, будь-то єврейська проблема ВСР, проблема виїзду євреїв на свою батьківщину. І тому ми думаємо про те, що якщо в цьому світові є люди, які заслуговують на Нобелівську премію миру, то один з них, безперечно, є Мустафа Джемілі. В национальном движении выработались базовые принципы, от которых никакому лидеру, никакому там, руководителю Меджиса не дадут просто отступить. Поэтому кто именно будет возглавлять Меджлис, конечно, это имеет значение, но кардинально изменить направление национального движения вряд ли. Это. Поэтому опасения тех людей, которые говорят, что мне не надо уходить, что... Працю розколу. Я думаю, це посіння необоснова. Мустафа Джемілів сьогодні жива легенда свого народу, у якої обов'язково має бути достойне продовження.